Я не специально живу синхронично вместе с этой книгой. Именно так, как описаны здесь сезоны. Вот, например, июль. Freedom as an island. Privacy at last. Distance, intimacy, a self-contained universe without bridges and fences. Perhaps you will go to an actual island or create one for yourself at home. An island of time, a secret place to lie in the sun. This month makes me think about stealing time, losing the routines that control us for so much of a year. As we go into summer, I encourage you to hold in your mind thoughts of what makes you happy, building summer routines to maximize that sense that normal life might have retreated for a while. Я действительно в этом месяце была на настоящем острове в Хорватии, который называется Лопут. Было очень хорошо, было местами одиноко, но я писала текст и смотрела вдаль. А тут я пришла в репетиционную студию, проснулась не в духе, как можно заметить по моему лицу. Очень серьезная, сосредоточенная, слегка недовольная. Но я учусь делать то, что мне важно, независимо от того, какое у меня настроение. И как раз-таки подготовка к спектаклю и выпуск песни, который случится в конце лета, меня этому очень хорошо тренирует. Я прихожу, кстати, это одна из моих новых летних рутин. Я прихожу 2 раза в неделю примерно, если никуда не уезжаю, на репетиционную студию. Распеваюсь и репетирую свои песни, стихи, иногда что-то записываю. Но главное, что все мое внимание направлено на этот проект. Что дома не всегда получается, потому что дома мне бы хотелось разделять эти пространства дома, так как у меня не квартира вся в моем распоряжении, а комната. Мне бы хотелось исключительно сделать это зоной отдыха и не смешивать это с творчеством, потому что творчество — это сумасшедший процесс. Я вот вчера поняла, что творческий человек, даже записала себе в дневник, вот, что быть креатором, не нравится мне это слово, нравится больше артист, короче, быть творцом, вот, скажем так, быть творцом — это постоянно находить себя в напряженном состоянии, потому что я всегда постоянно что-то вынашиваю. Вот я заметила это вчера, когда была в каком-то непонятном напряжении, но это не всегда плохо, но это напряжение. Потом в определенный момент, если я это не блокирую, я рождаю это, какая-то идея воплощается, во что бы то ни было. И я на какой-то момент освобождаюсь, но и получается, да, что занимаюсь любовью с жизнью. То есть тут важно просто расслабиться, ходить на свидания с Веной и не только, гулять, просто делать то, чего хорошо. И после снова, вдруг внезапно, ты находишь себя беременной, снова какой-то идеей, черт возьми. И снова ты в напряжении, и снова тебе нужно это извлечь из себя. Ну, в общем, не просто, но не променяла бы это ни за что на быть нормисом. Вот, что происходило за июль вообще? Я веду переговоры. Очень серьезный человек. Я веду переговоры с 2 театрами, и я сделала небольшой ресерч и нашла одну сцену, которая мне нравится очень сильно, которую именно так я представляла для своего моноспектакля.
И вторая сцена, которая как запасной вариант, она неплохая. Там можно тоже классно и уютно провести концерт. Но есть нюансы, что первая сцена, та, которая такая винтажная, прям театральная, там есть определенное давление от театра для того, чтобы привести больше аудитории, чтобы они могли заработать. И эта сцена дороже, арендовать ее дороже. Вторая сцена без напряга абсолютно. Я могу хоть 10 человек привести, пригласить, и все будет ок. И она немножко по аренде дешевле. Я пока еще не решила, что мне выбрать, но я обязательно определюсь. Также я думаю, как бы мне провести фотосессию для афиши и что я вообще хочу на ней видеть в этой афише. Скорее всего, это должен быть просто отпечаток меня в моменте сейчас. Какой-то немножко странный, но очень честный. Наверное, чтобы это был портрет или фото в каком-то движении. Тоже пока еще жду ясности, не понимаю, что это должно быть, но пойму. Я за этот июль подкорректировала программу и убрала вещи, которые не готовы и которые дают мне стресс от того, что нужно срочно их создать. Была одна песня, текст, который написан, но нет музыки. И мне очень сложно ее было придумать, и до сих пор... Плюс эта песня на французском, и мне нужно было бы выучить эти французские слова, которые мне тоже довольно сложно даются. И я решила себя не стрессовать и отпустить пока что это произведение и просто совершенствовать то, что есть уже. А того, что есть уже, это много, этого достаточно, это очень красиво, и хочется, чтобы оно просто лилось, когда я буду на сцене. В последнее время все вот эти вот делишки, они меня немножко начали вгонять в какую-то стрессуху. И, потому что очень много процессов происходит одновременно, которые я как бы должна контролировать. И я решила, что я буду обсуждать и выгружать, и как-то проживать это все вместе с психологом вплоть до спектакля, а может быть и дальше, потому что у меня очень восприимчивая психика, и я, безусловно, очень хочу сделать этот спектакль и также боюсь. И разрешаю себе бояться и переживать, и при этом хочу по-другому пройти эти все этапы, потому что есть у меня склонность завышать важность таким вот подобным событиям, что очень потом мешает мне это проживать, и впоследствии может какой-то неприятный выхлоп получиться. В этот раз постараюсь по-другому, с легкостью, все это отпускай и вообще вспоминай, что я в это все просто играю, и мне главное, чтобы было в кайф. Я, конечно, очень хочу, чтобы пришло много моих любимых людей и новых людей, которым просто стало интересно. И, скорее всего, я буду афишки свои расклеивать по городу и, возможно, просто рядом с ними танцевать и постить это в свой Инстаграм. Песня моя выходит 27 августа. В ближайшее время я сделаю несколько интересных видео и расскажу про эту песню, про ее историю. Расскажу, скорее всего, на английском, также о чем она, для того, чтобы мои англоговорящие друзья тоже были в теме. Хороший месяц, очень летний, очень рутина ломающийся, непредсказуемый.
с долгими ночными прогулками, с поздними возвращениями домой, с поездками на велосипеде, с ветром в волосах, с какой-то такой затуманенной втыкательностью в глазах, во взгляде. Я уже пришла с работы и сейчас буду монтировать этот дневник. Мне очень нравится монтировать мои видео. Надо это запомнить, что мне очень нравится документировать свою жизнь и потом монтировать ее и вот так вот визуально, аудиально делиться этим.